один объект был, там капитальный ремонт мы делали. И, мне кажется, самая огромная сложность составляла это вот консьерж, охрана. Там настолько все было, да, за безопасность, типа, и второе, это, знаешь, из прошлого века, типа, надо звонить, алло, здравствуйте, а можно проехать, нельзя в WhatsApp написать, нельзя в приложении, там, оформить пропуск. Нужно звонить, здравствуйте, квартира такая-то, для такой-то ситуации, нужно заехать прорабу, заехать там, материал привезти, какой материал, во сколько он приедет. Там реально ты не работой занимаешься, ты занимаешься оформлением пропусков, ходишь в эти охраны, общаешься с главным инженером по всякой ерунде, там, по банальной какой-то. Ну, то есть настолько вот все заморочено было.